Вот такой современный район перед глазами. Сегодня 2 пореза. Но не пореза. В общем, ремонт натяжных методом перекрая. Работы проводил метро Нагорная и 2 Нагатинский. В общем, приехав на адрес, достал гарпунь из профиля. Обнаружил, что просто полотно слабо приварено. Подклеил и заправил обратно. Результат? Потолок вернул в первоначальный вид. Заказчик изначально хотел заплатку. Но в таких случаях все можно сделать по красоте.